Критическим местом является финишная отделка, в частности шлифование мебельных деталей. После покраски, перед покраской очень важно правильно и качественно прошлифовать погонаж. Зачастую вручную сделать это подчас очень трудно. Для этого существуют такие вот автоматические профильные шлифовальные машины, как Tomo W6. Благодаря тому, что станок работает в автоматическом режиме, заготовки подаются с постоянной скоростью. Узлы имеют возможность регулировки по скорости оборота и настраиваются под любым углом и позиции относительно заготовки. Достигается максимально качественный результат шлифования профилей. Система подачи на гусеницах с прижимными роликами с 3 сторон надежно фиксирует заготовку по единой базе, так что она не смещается на протяжении всего пути прохода через станок. Универсальные шлифовальные узлы расположены оппозитным образом, то есть напротив друг друга, что позволяет производить максимально полезно обработку детали со всех сторон. Каждый узел имеет возможность поворота на плюс-минус 90 градусов. Для более надежного режима заготовки пресс-группа сверху оснащена пневматикой. Каждый шлифовальный узел на станке имеет возможность регулировки количества оборотов бесступенчато частотным преобразователем. И вы можете подобрать обороты оптимально согласно режима, особенностей профиля и другим параметрам. На универсальный шлифовальный узел в зависимости от задач могут быть установлены поролоновые ролики со шлиф-лентой, мягко повторяющие выпуклости и неровности профиля, щетки, также скотч-брайт и звезды для шлифования специальных впадин и звезды для шлифовки специальных узких мест. Каждый шлифовальный узел имеет множество регулировок. Он может быть отрегулирован под любым углом относительно заготовки, а также подведен ближе, дальше или выше, ниже относительно профиля. Усилие пресс-группы также регулируется пневмоклапаном. Все шлифузлы станка расположены на массивных литых колоннах, представляющих собой неотъемлемую часть монолитной станины. Вся эта конструкция позволяет станку работать без вибраций, с абсолютной точностью позиционирования, а узлы остаются в своем положении длительное время, без необходимости до настройки. Станок оснащен блоком подготовки воздуха со своим манометром на входе, осушитель и масловлагодетель. Пульт станка представляет собой единую тачскрин-панель, полностью русифицирован. Все режимы понятны и доступны. Имеет ручной режим, где вы можете наладить станок по всем показателям вручную, поэтапно. А также автоматический режим, где вы можете настроить все параметры: скорость вращения узлов, включить или выключить нужный необходимый узел, и также включить или выключить компенсацию инструмента. Кстати, каждый шлифовальный узел имеет компенсацию на износ шлифовального инструмента. Большая вариативность в настройках, множество применяемого инструмента, такого как ленты, поролоновый ролик, скотч-брайт, лепестковый инструмент и другой специализированный инструмент, делают этот станок поистине универсальным, а отсутствие человеческого фактора при шлифовке профилей и возможность настроить оптимально под ту или иную задачу, будь то шлифование сырого МДФ, массива, изолянта, грунта и так далее, делают его поистине универсальным и незаменимым для тех производств, которые стремятся повысить качество промежуточной шлифовки и выйти на новый уровень в изготовлении рамочных фасадов и других изделий.